Дорогие мои, шалом, мир вам всем. Я рад приветствовать вас на своем канале «Путь к жизни». Меня зовут Вадим. Я не профессионал и даже не любитель. Я не имею никакого опыта работы с блогами, видеокамерами, и поэтому особо прошу Господа сегодня благословить меня в моих новых начинаниях. Я абсолютно уверен, что каждый из нас хотя бы раз в жизни задумывался, для чего же мы приходим на эту землю и для чего мы живем. И есть ли, собственно, смысл в этой жизни? Все люди всегда чего-то ищут, но мы не всегда четко понимаем, что именно хотим найти. Создавая человека по своему образу и подобию, Господь задумал так, чтобы в нас была гармония тела, души и духа. Но жизнь нашего тела, так же как и жизнь нашей души, начинается с правильного наполнения нашего духа. Изначально он пуст, и нам дана свобода выбора. Ибо где ваше сокровище, там будет и ваше сердце. И каждый ищет и выбирает свой источник заполнения этой пустоты. Многие годами пробуют разные способы утолить жажду, чувствуют иллюзию наполнения, но эта радость чаще всего быстро сменяется разочарованием. Как в истории жар-птицы. Только, кажется, поймал ее за хвост, но она взмывает выше, ты гонишься за ней дальше и дальше, но так и никогда не можешь поймать ее. Тогда что же вообще искать? Однажды ты разочаруешься и перестанешь гоняться за сказочной птицей и скажешь, что жизнь не имеет смысла. Тот же, кто будет пить от воды, которую я дам ему, не будет жаждать вовек, но вода, которую я дам ему, станет в нем источником воды, текущей в жизнь вечную. Кто же нам может такое пообещать? Пусть моя история будет доказательством того, что Бог на самом деле очень любит каждого из нас и очень хочет, чтобы мы однажды смогли принять Его любовь. Для этого Он направляет нас по жизни, проводит через множество разных ситуаций, устраивает для нас неожиданные встречи с разными людьми. Он также дает нам Свое Слово через Библию. Для Него на самом деле важен каждый из нас. Царство Божье – это единственная территория, где тебя любят просто за то, что ты есть. Думаю, многие из нас именно о такой любви мечтали всю жизнь. И если сегодня ты, друг мой, оказался на сложном повороте твоей жизни, не останавливай это видео. Попробуй прослушать историю и свидетельство моей жизни до конца. Я верю в то, что Дух Святой побуждает меня сегодня сделать это для тебя. И пускай каждую неделю через эти истории Господь Бог благословляет тебя и ставит тебя на путь к жизни. Вы не думайте, люди, что Христос далеко в доме Отца. Вы не думайте, люди, что Христос высоко, где нет конца. Вы не думайте, люди, что Христос не придет больше никогда. Вы не думайте, люди, что Христос не придет больше никогда. Христос стучит в сердце твое и мое, ведь хочет Он жить там, то дом
для него. Открой ему двери, чтобы он мог войти, и в край, где блаженство